Еще той ночью игры снились детям, но грозным ревом, не пустой игрой, ночное небо, взрезав на рассвете, шли самолеты на восток. Их строй, не спритаясь, начало новой ноты, что дирижерским замыслом верна, зловещим визгом первого полета начнет запев по имени «Война». Но дирижер не знал, что в этом звуке, где песнь победы чудилась ему, звучат народа собственного муки, хрипит Берлин, поверженный в дыму. Еще той ночью, в ранний час рассвета, спала земля в колосьях и цветах, и столько было света, столько цвета, что снилось разве только в детских снах. Еще той ночью птицы еле начинали сквозь дрему трогать флейты и смычки, не ведая, что клювы хищной стаи идут уже совсем недалеки, там где-то стон растоптанной Европы, а здесь заставы, день и ночь не спят. Притих в лазурной дымке Севастополь, притих под белой ночью Ленинград. Штыки постов глядятся в воды Буга. Еще России дали объята сном, но первый бомбы вой коснулся слуха. И первый гром, и первый рухнул дом, и первый вопль из детской колыбели. И материнский первый страшный крик, и стук сердец, что сразу очерствели, и шли в огонь на гибель, напрямик. И встал в ту ночь великий щит народа и принял в грудь ударов первый шквал, чтоб год за годом все 4 года не утихал сплошной 9-й вал. Все отошло, заволоклось туманом, и подняла победа 2 крыла. Но эта ночь, как стыковая рана, навек мне сердце болью обожгла.